болела внезапно в мае, безнадежно, неизлечимо, и причину я понимаю. Очень хочется быть любимой, потому не ищу лекарства и от жара внутри сгораю. Обещала судьба пол царства за осколок из сердца Кая, потому я, ломая ногти, на скалу из надежды сбираюсь. Сбив до крови босые ноги, истигая злодейку жалость, я приду. Небо близко-близко, чуть рукой его касаюсь. Ветер холоден и неистов, но до цели осталась малость. Выгорая дотла, полышит сердце бедное на ладони. Дождь горячий стучит по крышам, ночь мятежная томно стонет. Я дойду, донесу до Кая свет души моей в полной мере, и осколок внутри растает, если оба мы в это верим. Снежная королева. Вновь замерзаю я, в окна твои взирая. Зябко дышу в стекло, вырос узор из роз. В том не моя вина, Герда украла Кая. Видно, не устоял перед рекою слез. Помнишь, как хрусталем сыпались счастья звуки? Помнишь, ныряли мы в буре хмельной прибой? Ты говорил «люблю» и целовал мне руки. Ты говорил «нужна» и называл судьбой. Салютовало нам северное сиянье, плавило небеса, выкрасив белый снег, выкрасив и мое белое одеяние. Ты обещал всегда, ты обещал навек. Нынче, припав к окну, вижу камин и ужин. Герда твоя в чепце, грузные ее шаги. Тети, на блюдо гусь с яблоками загружен. Помнишь, кричал моя, помнишь, молил, не лги. Хрупкий узор из роз плавишь своей ладонью. Я же, на миг простив, сверху свою прижму. Ты меня предал, Кай, и отплатил мне болью. Сердцу сказал молчи, выбрал ты полну. Холодно. Пусто в моих санях, лишь одеяло ветра. Ты не ищи следы, тут же их замело. Как не замерзнуть мне? Кая украла Герда, и навсегда ушло солнце в груди тепло.